Всем привет! И вот мы, собственно, в Воронеже у производителя Астов. По сути говоря, это один из самых лучших российских производителей современных печей и каминов. Пойдемте пройдемся по их салону, посмотрим, что же, собственно, в их центральном, самом интересном салоне. Это мраморные порталы, которые они сами, собственно, режут. Смотри ближе. Очень-очень крутое качество изготовления мрамора. Великолепно выглядит. Такие порталы можно заказать что под их топки, что под топки других производителей. Офигенно круто. Собственно, дальше начинается, собственно, их производство основное. Это топки, модели Аплит. Аплит крутейшие штуки. Это готовые печи-камины с базовыми топками. Соответственно, плюсы: не требуется сложный монтаж термокоробов. Взял, поставил как классическую печь-камин, и при этом получил настоящий большой классный камин. Классические стальные камины. Ну и далее, соответственно, уже зал сейчас что самое популярное? Правильно, крутые стальные печки, эрки. Одни из самых популярных сейчас стальных печей по цена-качеству. Они круто горят, классно выглядят и, ну, действительно очень-очень качественно изготовлены. Есть модели классические в стальных корпусах, есть модели вот в таких вот каменных, классных обработанных панелях. Камень есть песчаник и есть вот такой молодой мрамор. Очень круто, классно выглядит. Собственно, дальше, ну, тут у нас небольшое уже застолье, все перекусывают, кушают вкуснейшую пицценьку. Пойдемте быстренько пробежимся по залу, что же здесь еще интересного есть. Стальные топки все практически. Модели Kiwi. Это, собственно, модель у вас в пироксените и в песчанике. Помните, была такая интересная модель Куб? Она, к сожалению, наверное, не всем зашла. База здесь та же самая у Kiwi, но модель снаружи изменилась, и в таком виде она стала гораздо интереснее и популярнее. Всем рекомендую к заказу. Печка действительно очень крутая и классно выглядит в помещении. Ну и, соответственно, куда же без готовой пиццерии. Вот как раз готовится пицценька. Ну и, соответственно, экземпляры печек, которые, собственно, горят. Печки в данном случае перед нами новые модели в виде круга. Можно попользоваться, порегулировать, посмотреть, как меняется рисунок пламени. Они реально классно горят, очень герметичные, крутые печи с очень классным современным дизайном. Ну и на самом деле мне больше всех сейчас понравилась, конечно, модели F. Маленькая F-ка горит вообще великолепно. Это у нас на максимуме. Убираем в минус. И наблюдаем фантастику горения пламени. Очень круто выглядит. Собственно, все. Дальше встретимся на заводе. Ну вот, собственно, мы с вами и на производстве компании Астов. Большое современное производство с огромным количеством оборудования, огромным количеством топок, уже в готовом варианте на предупаковочном состоянии. Нам, в принципе, классно, на видео потом покажу, показали моменты сборки, моменты того, как регулируются эрки. В видео будет элемент того, как она действительно сложная задвижка с тонкой регулировкой. Вот новые модели барбекю, которые будет делать компания Астов, уличные, по сути говоря, мангалы. Какая прикольная, крутая штука. В принципе, классная идея. Такой шкаф. Шкаф из нержавейки стоит. Хочешь приготовить, взял, открыл, приготовил, закрыл, пошел. Шкафчик прикольно остался стоять. Это тоже прикольная, классная идея. У ребят есть большой запас по металлу, по станкам. Они сами заказывают стекло. У них есть складской запас стекол. Используют стекла компании Neokeram. У этого есть определенное объяснение. Данные стекла себя, на их взгляд, показывают более прозрачными, более полированными. Пойдемте дальше пройдем. Там стоит некий огромный, прикольный топочный прибор. Тоже его глянем. Таких приборов в магазинах попросту не увидите. Никакая огромная махина. Там прям залезть головой можно. Прям вау. Собственно, вот такое прикольное, интересное производство. Чуть побольше будет без моих комментариев, так как здесь крайне шумно. Основные станки, отвечающие за то, чтобы гнуть металл и придавать ему необходимую форму. Заготовки, матрицы.
станки. Ну и, собственно, полуфабрикаты. Вот так робот варит конструктивы печей R1. Вот такие готовые в предупаковочном виде подготовительном стоят топки. Здесь у нас еще полуфабрикаты. Ну вот мы, собственно, с вами на вокзале. Закончилась наша поездка в классный город Воронеж. Спасибо компании Астов за гостеприимство, за интересные впечатления после поездки. Нам, в принципе, показали все, что нам было интересно. Мы посмотрели, как работают их классные печи, посмотрели на новые камины. Собственно, всем спасибо. Ждите нас в Питере. Пока.